Запасливые птицы. Аня Князькина, 12 лет. Преподаватель Ольга Сергеевна Руднева. Гуашь. Вертикальная композиция. В центре работы изображены две запасливые птички. У них красивое светло-серое оперение в мелкую темно-серую крапинку, желтые клювики и черные глазки-бусинки. Они заглядывают в большое темное дупло дерева, в котором лежат крупные темно-красные ягоды, которые птички, вероятно, туда только что принесли. В правом углу над плотной зеленью леса сине-голубое небо с большими пушистыми бело-голубыми облаками. Замечательная живописная работа. Красиво написана кора дерева. Тщательно проработано оперение птиц. Картина сделана с большой любовью к природе и нашим пернатым друзьям.